Ты снял. Ну ладно, все. Ой, какой, это ж какой тут валуй-то. Г, это Г. Это валуй, но он червей. Ну ладно. Пошли. Ну давайте в болотце заходим, да? Давай нас снимай. Все. Хорошо. Давай. Пришли в болото, глянь. И оно сухое совершенно. Как лишай, ну совсем сухо. Павлик! Где? Ага. Да. Вот тут зелененький немножко. Она в любое время сказка. Да. Роща, одни березки. Красотень. Вот такой вот мох стал. Ну, это редкость. Сегодня урожай маленький. Ну, будешь лес, режь. Потихоньку. Ага, не, быстренько их почикай. О, видишь? Да. Снимаю. Это вешенки. Тетя Маруся все время такие есть. Да? Устричный гриб. Во всех магазинах дорогих это продают. Это на осине. Да, на осинах они растут. Да, они на всех деревьях. Корзинки я сегодня не снимаю, надо было вчера снимать. Тамарину кофту с опятами снимать надо было. О, убираем из леса, ой, по кочкам, по кочкам. Пекло сегодня, вчера легче было. Да. Ну, туманы два дня, когда были, там бы сразу. Да, а мы ж по самого. Летние проскочили первые. Заодно и тебя в компанию нашу возьмем. Ну куда ты, я тебя... Море мне не видать с таким мужем. Никогда. Это точно. Гуси, гуси. Плещется. Нет, не будем, не будем. Хочу супа. Я сказала, что не будем. Мы хочу супа. Не, мы пойдем супа поедим. Что я буду сухомятку есть, яйцо? Сейчас она плывет, она больная. Куда же она так поплыла, Танечка? Мы не верили, знали, что она не пьет. А теперь тетя Маруся сама рассказала. Да, дело твои том, красивые видишь, футболки. Когда очень круто. Очень, рукава обрезала, ну, оторвала. Круто, круто, ну, как гриб... Ладно. Говорит, нашел лягушку царевну. Тарелка заканчивается. Так. Да, это не очень снимешь хорошо, потому что... Ты пальчик иначе хорошо скрывалась. Ну, это и пока не отключает. Ну, так вот, пока не отключает. Холодно мне, я замерзла. Ну все, давай заканчивай. Завтра еще проверишь таким образом. Надо батарейку уже. Вот так вот мне нравится уже. Поближе. Собор видим. Большущий праздник. Да. Покажи, что ты приобрел. Что ты крутишь там в руках? Да я хочу, видишь. Ну тогда давай. Ну, просто обрежем, и все, да? Угу. Как он хоть называется? Называется он Браун. Браун. Английский Браун. Городский вариант. Ну, не тяжелый. Ладно, мечта поэта. Ой. Вот такой тут мешочек-то. Мешочек. Симпатичный мешочек. Надоел мне такой бардак. Надоел бардак. Ну, что делать? Вот это старенький полис. Так вот, хорошо. Хорошо. Красиво. Ну, батарейка еще не знает. Хочется, чтобы... Какое небо голубое. Девчонкам. Вот
красоте. Только да, здесь небо и увидишь. Все очень красиво. У тебя все есть, но тут у нас фирменное, красивое. Ничего нету. Я снимаю из-за воды, не из-за вас, а что воды много. О, в канаве. Ушел в тень. О, ладно, пусть. Все бегом. Павлик такой гриб нашел. А, оторвал, ну я уже сняла. О, Пашулька нашел. Пашка нашел хорошеньких ворушечек. Вот он, маленький. Кого? Ага. Да. Красавчик, ну я его не ем. Во, мой подосиновик, ура! Да, хороший. На суп. Болото здесь. Зеленое болотце какое хорошее. Клюковка растет. Мелковатая. Ой, вперед! Ой, а нас вот так вот... Вы идите. Мы идите. Такая это самая... Все. Все. Иди нас пройти, да и потом... Это, нас... Да, впереди всех троих не захвачу. Хе. Нормально. Ой, ничего не дает вам снять. Я уже груду быкнул. Не срежешь. Да, нет, тут можно ковыряться. Немножко надо. Да, немножко. Ее надо много, если хочешь. О, пожалуйста. Да, береза и дуб. Представляешь? Красотень какая. О, у основания два дубочка. Хорошие. Видно этим. Смотри, как здесь хорошо. Проходи-ка ты сюда. Ой, какая красота. Иди сюда, как красиво, да? Какие елочки. Прелесть какая. Ой, вообще. Видишь, как здесь вот. Блаш. Шалашик такой, блаш. Блаш так. Картина Шишкина. Приплыли. Ау. Ау. Ма. Ма. Смотри. Муравьи. Угу. Слышь, угу. Как будто филин или кто? Филины ночью, наверное, хукают, хукают. О. Барышня Кристиан. Хорошо сижу, далеко гляжу, да? Да, на пенечке сижу. Пашулька, садись ты, наверное. Бутербродик сидим. Вон все вижу. Саша, где ты там? Да. О, хорошо. Ой, как... Она хорошо выглядит, хорошо себя чувствует. Угу. Так что хорошо. На тебе какой-то. А любой давай. За... Угу. Чай заваривали. Малиной. В лесу, там это, в деревнях, я уже чай заваривали. Угу. Зимой выходили и угу. Это, малину пошел варили, смородину, ветки. Да. Не грибов, так веток. Да, хоть ну, что-нибудь надо. Так. Пошли, Пашулька. А это я повешу. Кабули, но потом постепенно и Беларусь еще сели. И... Вода заполняется по ходу. Поэтому водички к нам сели и все. А, не, ко мне, например, в я самую корабенку. И потом и еще сели. Да. На солнышко, Павлик. Не видно в тени. На. Тебя видно, но тоже плоховато. Темновато. Ух ты, как у нас летает. Обратно их летают, да. Там они теперь уже и черные собирают. Ну, какие заросли. Пищали, а потом фигушки. Да. Они да. Охраняют, туда и море, вот. Море. Уже тут вам нельзя. Три два гуся вывезли. Здесь сарай тоже много. Конечно, люди, вон, да, из леса уже давно все ушли, а мы в лес пришли. Ну и сыроежки, что? Все ты думаешь, они много чего нашли? Что-нибудь нашли. Да ну. Ну, вряд ли, хороших грибов мало, конечно. Да, ты же тогда стояла в лесу. Да. Да. Так что это все объявить. Я забыл. ГАЗ-51. Это еще машина древняя. Совсем. Mm-hmm. Это еще когда отец мой был совсем молодой и служил в армии. Еще старшим лейтенантом был. Наверное. Вот такие машины есть. Где он? А, вон, Волка, вот он. Сейчас. Это мы ее сейчас снимем. Добрый день. Да. Здорово. Что ты там еще ел? Чего? А что? Ладно.
как там? А то нам надо будет быстренько. Ты будешь заходить, Тамар? Заходить? А, да. Прямо домой. Ну, иди тогда, я тебя тогда... Тоже надо же с этим... Провожать не буду тогда. С соусом доделать надо. Ага. Ну, что, ему дали. Это орешник. Да я принесу, Люд. А это вкусно. А это мы с тобой... А это от малины листик. А эту корзинку можно чай добавлять. Вода, ну, воду тоже выкладывай, а то мы мою туда сюда вывозим в машине ее. В корзину? Не, ну ладно, пускай вода лежит там. Вода не надо, я оба. Большие бутылки заберем, а эти маленькие оставим. Давай. Немножко. Посмотри тоже. Смотри тоже туда, сказал смотреть. А, корзинного, ну кое-что есть. У меня есть немножко. Есть. У нас зуб будет, ладно, не туда поехать. Ну ладно, следующее. По какому поводу пир? Даже селедочка есть. Не только шеф не лежит так, что-то. Не знаю. Я же не говорю, хочется, чтобы... Такое небо было девчонкам. В красоте. Только здесь себе небо и увидишь. Все очень красиво. У тебя все есть, но буду носить. Фирменное, красивое. Ничего нету вот так. Я снимаю из-за воды, не из-за вас, а что воды много. О, да. В канаве. Ушел в тень. О, ладно, пусть. Все бегом. Павлик такой гриб нашел. А, оторвал, ну я уже сняла. О, Пашулька нашел. Пашка нашел хорошеньких ворушечек. Вот он, маленький. Кого? Ага. Да. Красавчик, ну я его не ем. Во, мой подосиновик, ура! На суп. Болото здесь. Зеленые болотцы, какое хорошее. Люковка растет. Мелковатая. Ой, вперед! Ой, а нас вот так вот. Вы идите. Мы иди. Такая это самая. Все. Все. Иди нас пройти, да и потом это. Нас... Да, впереди всех троих не захвачу. Хе. Нормально. Ну, ничего не дает нам снять. Да ну его. Сказала, не иди. Он уже всех снял. Саш, не надо, выключи. Всех... Я уже груду блоку. Не срежешь. Это тут можно ковыряться. Немножко надо. Да, немножко. Ее надо много, если хочешь. О, пожалуйста. Да. Береза и дуб. Представляешь? Красотень какая. О, у основания. Два дубочка. Хорошая. Видно этим. Каблуки, да. Смотри, как здесь хорошо. Проходи-ка ты сюда. Ой, какая красота. Иди сюда, как красиво, да? Какие елочки. Прелесть какая. Ой, видишь, как здесь вот. Блаш. Шалашик такой, блаш. Блаш так. Картина Шишкина, приплыли. Ау. Ау. Ма. Ма. Смотри. Муравьи. Оу, угу. Слышь? Как будто филин или кто. Филины ночью, наверное, хукают. О, барышня Кристиан. Хорошо сижу, далеко гляжу, да? Да, на пенечке сижу. Пашулька, садись ты, наверное. Бутербродик сидим. Вон все вижу. Саша, где ты там? Да. О, хорошо. Ой, как... Она хорошо выглядит, хорошо себя чувствует. Угу. Так что хорошо. На тебе какой-то. А любой давай. Зак. Угу. Чай заваривали. Малиной. В лесу, пом, это, в деревнях, я говорю, чай заваривали. Угу. Зимой выходили и это, угу. Малину варили, смородину, ветки. Да. Не грибов, так веток. Да, хоть ну, что-нибудь надо. Пошли, Пашулька. А это я повешу. Да. Стабили, но потом постепенно и Беларусь еще сели. И... Вода заполняется по ходу. Поэтому водички к нам сели и все. А, не, самую корабенку. И потом еще сели. На солнышко, Павлик. Не видно в тени. На. Тебя видно, но тоже плоховато. Темновато. Ух ты, как у нас летает. Обратно их летает уже. Талант теперь уже и черный собирает.